Но ну, выиграла команда, наверное, все-таки удалось переломить эту психологию, которая была с Крыбасом, что надо пол ноги выигрывать у, у команды. Поэтому сегодня команда билась, команда играла. Ну и, наконец-то, забили те моменты, которые у нас были. А может быть, даже все равно не использовали те, наверное, стопроцентные моменты. Второй тайм – тяжелое поле команды две бились на футбольном поле играли. Ну, могу то ли пожелать только удачи Демьяненко. Все. Для вопроса есть. Была ли подготовка к матчу с Луцком? Изучали команду Луцка. На что обращали внимание? Ну, странный вопрос. Мы, наверное, все-таки изучаем Луцк. Нам, наверное, сложнее было Кравбас изучить. Почему? Потому что на сборах Товарищ Кир и понять, как, в каком состоянии команда и как играет тяжело. А с «Шахтером» мы посмотрели, наверное. Но одно дело игра с «Шахтером» на выезде, и другое дело, как Луцкий играет дома. Всем две разные команды. Еще питание. Сегодня было два дебютанта, Сидорчук и Селин. Но если Сидорчук немного отыграл, Селин, как бы оценили его дебют? Ну, давайте, я, вы знаете, я не хочу оценивать Отдельных игроков в целом, я считаю, что команда э, выполнила установку, были ошибки, которые ну, присутствуют, наверное, в футболе на таком поле. Поэтому оценивать не буду. А то, что потихоньку мы будем выдвигать молодых, как вы видите, как бы турнирная ситуация не складывалась, займем и второе место или не займем, будут двигать молодых. И надеяться на них. Прошу Можно? Сколько вам сложнее психологически, когда вы знаете, что, допустим, конкуренты за второе место? Да, вот уже сыграли матч. Мне абсолютно легко. Я не боюсь, что мы можем не занять или занять второе место. Если тренер так будет работать, то, наверное, нет смысла работать. Я знаю, что у меня стоит задача занять второе место, но я работаю на перспективу, или как можно сказать, работаю в данный момент и работаю на Киевской Динамо. Я не временщик. Не Даже если буду временщиком, все равно будут приходить те футболисты, которые соответствуют уровню киевского «Динамо». Я считаю. Вот и все, то, что я могу сказать. А займу я второе место или не займу, не знаю. Это футбол, предсказать не могу. И второе после Крыбаса, наверное, мы немножко отстаем. Но есть игры между собой, поэтому все страшно. Два в одной команде, теперь зараз два тренера. Какие почетя? Приятно перемогать? Два сегодня в одной команде было, два тренера, за При чем здесь это? Мы же не играем а же. Такие с... лиски, да нормально, мы поцеловались, поздравили друг друга. Он говорит: Олег, я не знаю, как моя команда будет играть. Я говорю, я тоже не знаю, как моя команда будет играть. То есть обменялись любезностями. Нормально поговорили, ну что. А что мы должны? Ну, конечно, Толя хотел выиграть, я хотел выиграть. Это... Нормально. После игры вполне нормальные отношения. Тем более у нас проблем никогда не было по жизни, поэтому. Если были бы проблемы по жизни, когда мы играли, то я бы, наверное, так бы с ним не разговаривал и не поздравлял бы его с хорошей игрой в Но честно говоря, не, я могу сказать, что, во-первых, я не пью после операции, поэтому мне врачи запретили, поэтому. Могу только немножко сухого вина позволить Саша, у меня нет проблем с этим делом никогда не было и не будет олег по-вашему эффективнее можно использовать отмерами ихмити под нападающими или сегодня слева да поймите но если в целом взять посмотрите какой возраст у нашей команды вот никто же не считал а средний возраст посчитайте Мехмеди 21, Безус 22, Гармаш 23, Ермоленко 24 или 23 тоже, Вида 24. Вы же посмотрите, Коваль сколько. Ну, идея тоже не старая. Вы же посмотрите, какая молодая команда. А Мехмеди 21 год. Ну, честно говоря, ему обиться надо еще. Мы его ищем на разных позициях. Тем более, я считаю, что вот ну, я посчитал, что я работаю вот с сегодняшним днем 31 день в команде. С выходными совсем, то есть 31 день практически. Поэтому за 31 день понять молодого футболиста, где ему лучше, где хуже. Главное, что он выполняет установку тренера и готов играть на любом месте. Вот это для меня самое главное. А то есть футболист говорит, я не могу здесь играть, не могу здесь. Когда ты говорил Лобановский, я готов, ты готов, я говорю, да, даже в воротах. Футболист должен быть готов на любой позиции. Второе, универсализация футболистов, наверное, происходит сейчас в футболе, поэтому никуда мы не денемся. Тем более, это киевская «Динамо». Если в другой команде можно экспериментировать, в большой команде, извините, слишком большие задачи стоят. Любая ошибка дорого стоит. Еще пытания будут, Спасибо.